А чего ты еще не одет? Я не пойду. Это еще почему? Я наказан. Чего? Ну ты сам посуди. Я должен был вчера расчистить дорожки от снега. Должен. Я расчистил? Нет. Я должен был перестать есть сладкое в таких количествах. А что я сделал? А уборка? Ты посмотри вокруг. Когда я убирался дома в последний раз? Сколько еще это можно терпеть? Ни у кого терпения не хватит. Ни у кого, ежик. А кто тебя наказал-то? Я сам себя наказал. Сам. Я подчинюсь. Потому что я знаю, что меня наказали из любви ко мне. А ты не мог бы наказать себя после того, как мы покатаемся? Ты, конечно, хитро придумал, но не будем торговаться. Я очень серьезно взялся за себя. Забыл. А что ты меня не позвал? Я тоже бы с тобой побегал. Ёжик, ты не заслуживаешь таких мучений. Ты же ни в чем не виноват. Ты же вчера не провалялся на кровати весь день вместо уборки. А теперь что ты натворил? Я сфилонил утром. Должен был пробежать 20 кругов, а пробежал только 14. Как я понимаю, это никогда не кончится. Ты думаешь, что я безнадежен, да? Я думаю, что ты заставляешь себя делать то, что ты не можешь выполнить. Ты прав, ежик. Ты абсолютно прав. И за это я заслуживаю еще большего наказания. Буду стоять, подняв руки. Ёжик! Ёжик! Спаси меня! Я больше не могу! Я не могу так больше! Я слабое существо! Я такой несчастный! Я оставил себя без ужина и запретил играть в железную дорогу! Это же невыносимо жестоко! С этим надо что-то делать! Мне так себя жалко! Я такой безжалостный! Ёжик! Спаси меня от самого себя! А почему бы тебе не простить себя? Точно! Я прощу самого себя! Прощение – это очень хорошо! Только сильные умеют прощать! Ты такой умный, ежик! Спасибо, ой, спасибо! Ёжик, ёжик, неужели ты еще спишь? Такое чудесное утро, а ты валяешься в кровати. Вставай, вставай, поедем кататься. Ты не представляешь, как стало хорошо, когда я простил себя. Как гора с плеч свалилась. Потому что виноватым быть очень трудно. Только и делаешь, что мучаешь себя. Мучаешь, мучаешь. А когда самому не в моготу становится, то ищешь виноватых вокруг. То снег слишком холодный, то вода слишком мокрая, то утро слишком раннее. А когда прощаешь себя, то и снег прощаешь, и воду, и утро, и все на свете. Ты тогда правильно сказал, что все от того, что мы слишком много берем на себя. Представляешь, договорились бы мы с утра пойти кататься, а я бы проспал и был бы виноват. А так никто никому ничего не обещал, и у нас с тобой все хорошо. Ёжик? Ёжик! Ёжик! Нет, ёжик, в жизни справедливости. Только простил себя и на тебе. Чуть тебя не угробил. Ты добрый. Ты меня, конечно, простишь. А вот я себя никогда...
Нет мне теперь прощения. Хотя нет, сделаю 30 кругов, очищу весь снег, не буду спать 3 дня и простою в углу неделю без всяких игр. Тогда, может быть, прощу. А я тут что, один буду? Получается, что наказанным опять буду я. Что же делать? Развлекать меня. Фокус показать? Давай. Смотри, берем 2 одинаковые полоски ткани. Что? Что-то не так? Ты порвал мой самый любимый шарф. О, горе мне, горе! 35 кругов! Ни спать и не есть 3 дня! В углу 3 недели! И никакого сладкого до самой смерти!